Всем привет! Мы сегодня гуляем с собак пальму и вьюгу. Птичка. Вон коровки купаются, вьюга, вон она беленькая собака, там серенькая, серо-беленькая собака. Фу, вьюга! Ой, вьюга это. Ай, холодная вода. О, холодная какая вода! Очень холодная! Я сейчас утону! Яна, помоги, я тону! Вот. О, какое поле! Корова. Ну ладно, это будет очень короткое видео. Всем пока, потому что тут делать больше нечего. Всем пока, вы были на канале TikTok Алиса.